Если ваш компрессор после накачки стравливает воздух и пытается запустить двигатель, но не может этого сделать, то скорее всего проблема может быть в обратном клапане. Вскрытие показало, что клапан внутри испарился. Был поставлен ремонтный. Но после 3 запусков он испарился туда же, куда и первый. Скорее всего, в баллон. И первое решение, которое практически всегда под рукой, цена вопроса гривна. Или другая валюта, которую не жалко. Шлифуем и делаем плоской одну сторону монеты. Можно использовать какие-то плашки соответствующего диаметра. Немного солидола на одну сторону, чтобы монета не выпадала при установке. Устанавливаем и собираем. Второй вариант, на котором я остановился, это можно подобрать шарик из подшипника, если он у вас есть. Тут вообще ничего обтачивать не надо, просто ставим и радуемся. Для чего нужен этот клапан? Когда компрессор накачивает необходимое давление в баллон, прессостат отключает двигатель и открывает клапан сброса давления. При этом обратный клапан запирается давлением из баллона, и давление, которое было в цилиндрах, сбрасывается через обратный клапан прессостата. Нормальная работа клапана выглядит вот так. Недостатком такого ремонта может быть то, что из-за неплотного прилегания шарика или монеты может немного подтравливать воздух. Можно попытаться исправить эту проблему путем притирания поверхности, а для этого надо было снять клапан, а этого мне делать не хотелось. И поэтому я просто заглушил выход на прессостат. А давление в цилиндрах в моем случае прекрасно сбрасывается и через подушатанную поршневую. Вот такое быстрое решение проблемы.